А она что стирает? Это холодильник. В верхнем отсеке продукты замораживаются, а в нижней части держится температура в 3 градуса. И вы их продаете? Сдаем в аренду. Вы продаете электричество, а затем сдаете в аренду то, что на нем работает. Вроде того. Нам не нужны эти штуки. Но они удобны и позволяют заниматься чем-то другим. Чем другим? Ну, скажем, домашними делами. А когда и для них изобретут машины, что тогда? Поехать на пикник, поплавать, сходить в кинотеатр, наслаждаться беспечной жизнью. Она не будет беспечной, ведь нам придется больше работать, чтобы за это платить.